Лебедь в зоопарке. Сквозь летние сумерки парка, по краю искусственных вод, красавица, дева, дикарка, высокая лебедь плывет. Плывет белоснежная дива, животное полное грез. Колебля на лоне залива лиловые тени берез. Головка ее шелковиста, и мантия снега белей, и дивные два аметиста мерцают в глазницах у ней, и светлое льется сияние над белым изгибом спины, и вся она, как изваянье, приподнятой к небу волны. Скрежещут над парком трамваи, скрипит под машинами мост, истошно кричат попугаи, поджав перламутровый хвост. И звери сидят в отдаленье, приделаны к выступам гор, и смотрят фигуры оленьи на воду сквозь тонкий забор. И вся мировая столица, весь город сверкающий наш, над маленьким парком теснится этаж, громоздя на этаж, и слышит, как в сказочном мире у самого края стены крылатая дива на лире поет нам о счастье весны.